Спасибо! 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 Мы, ну, конечно же, сегодня мы опять поем песню, которую написали, текст, который написал великий герой, поэт, революционер Беларуси, написал очень давно, но эти стихи, эти сроки по-прежнему самые важные. Главное не превратиться в раба, главное не стать скотиной, главное не поддаться. Не поддавайтесь, не сдавайтесь. Думайте, радуйтесь жизни, влюбляйтесь, будьте живыми. И если вы не превратитесь в рабов, если будете слабыми, то никто не сможет вами управлять. Вы богатыри. Так что давайте, ребята, нам же надо с кого-то брать пример. Правильно? Мы будем брать пример с вами. Давайте, молодые, чистые, резкие, а непредсказуемые. Давайте, давайте покажем, что они нами управлять не смогут. Они могут подписывать документы, они могут что-то читить там на картах, на столах, они что-то мутят. Что? Я не знаю. Подписывают, что подписывают, что-то говорят, потом опять начинается какой-то беспредел. Пускай они знают, что есть непредсказуемые люди, которых нельзя тренировать. Дикие. Понимаете? Будем дикими, пока, пока не настанет мирная жизнь, пока не настанет мирное время на поводу, на договоренности и на любой файл-плей. Понятно, о чем я